Що в нашій країні чисті і єдині, кожній ротині, затишному. Це наша відповідь на ці запити українців. Так що в дому жити. Это жизнь. Кто это сказал? Піднимиться. И выставил на продажу свой десятилетний авиахлам. Теперь вы мне поможете купить новые джеты. Поэтому поднатушьтесь, платите вовремя повышенный тариф за электроэнергию в мой ДТЭК и посидите без премий на предприятиях моего Метинвеста. Помните, вы обязаны вернуть мне сотую строчку рейтинга Bloomberg самых богатых людей планеты, которую у меня украл Лакшми Миттал. Территорию нашей державы треба сделать зробити небезпечною для жизни наших громадян.